На обличчі 57 м'язів. В повсякденному житті задіяні 40. Решта атрофуються, внаслідок чого і виникають зморшки. Щоб цього уникнути, треба всього-навсього займатися гімнастикою. Для обличчя. Фейсбілдинг спеціальна гімнастика для обличчя та шиї, яка допоможе без витрат надзусиль і ризику для здоров'я, зберегти молодість і красу, а також подолати вже існуючі проблеми серед прихильниць фейсбілдингу. Опра Уінфрі, Джесіка Паркер та Меріл Стріп, які завдяки чуду вправам, виглядають набагато молодше свого справжнього віку. Анастасия, скажите нам про основные вправы, какие следы Для лба ставим указательные пальчики параллельно бровям над бровями. Очень хорошо фиксируем и пытаемся удивиться. Для того, чтобы убрать нависшие верхние века, можно поставить указательные пальцы под бровь, оказывая сопротивление пальцами, пытаться закрыть глаза, чувствуя при этом напряжение мышц. Таким образом моделируется форма глаза и более открытым становится глаз. Для того, чтобы э, проработать нижнее века, например, убрать излишнюю припухлость, ставятся пальчики под нижнее века. Пытаемся поднять верхнее века. Обязательно под пальцами чувствовать напряжение. А далее, если работать э, с носовыми складочками, указательные пальцы ставятся вдоль носовых складочек, ну и да, это сложное упражнение. От двойного подбородка можно поставить один кулачок под подбородок, оказывать им давление вверх и приоткрывать рот, оказывая сопротивление кулаку. Можно то же самое проделывать, поставив кулачок на кулачок. Для шеи ставятся пальчики э, указательные вниз, в самое основание шеи но отключится, они фиксируются эти мышцы и чуть-чуть приподнимается голова, ощутимо подтягивается вверх подбородочек. Также можно уменьшить нос по ширине. Мышцы носа очень слабенькие, очень быстро устают, поэтому долго это упражнение делать не получится, просто чаще. А як часто мені треба буде повторювати ці вправи? Ну, це обязательно має бути кожен день. Учитывая ритм жизни, мабуть, удобнее з утра і ввечері по 30 повторів. А коли ми вже побачимо результат? Но ну, первые результаты будут видны уже через три дня, через неделю. С какого века вы порадили начинать уже тренироваться? В принципе, можно с любого возраста, как только вы увидите на себе какие-то или изменения, или если есть желание что-то скорректировать. То есть возрастных ограничений нету, но обычно до 18 до 20 это не, не имеет особого смысла. Доведено, підтяжка обличчя без хірургії можлива. Мімічні зморшки зникли вже через місяць тренувань а от більш глибокі через три красива.